У меня вопрос к инженерам. Так, смотри, вот камин, да? Дверь закрывается. Здесь у нас... Это для сажи? Да. Она чистенькая прямо. А мы камин затопим? Так, дверь закрыли. А откуда поддувало? Это металлическое? Да. Поддувало. А, вот, у тебя отсюда поддувало, но с улицы тянет? Да. С улицы потянуло. Здесь обязательно термокожух. Эта заслонка закрывается, да? Угу. Так. А термокожух для того, чтобы стекло не трескалось. И какая у него мощность у этого камина? 8 киловатт. И его хватает на что? На эту площадь его хватает. Его может обогреть все помещение? Конечно, да. Двойной запас тут. А, ну у нас еще есть тепловой насос. У нас еще есть тепловой насос, у нас еще есть рекуператор, чтобы у тебя была принудительная вентиляция и сохранялось тепло. Значит, что у нас из техники? Горячая, холодная вода, стиральная машина, посудомойка. Ну, посудомойка здесь, посудомойки нету, есть духовка, можно пироги стряпать. Это очень... Духовка как настоящая, смотри. Две комфорки, холодильник с морозильной камерой. И полноценный санузел, туалет, раковина. Здесь тоже горячая, холодная вода. Отдельный респект тем, кто ставит лейку возле унитаза, душ и, конечно же, сауна. Финская сауна, термодеревесина, она вечная.